Давайте еще обсудим с вами выступление Владимира Путина, на которое все обратили особое внимание. Больше 2 часов президент России говорил, собственно говоря, уже избитыми штампами про «это не мы начали войну», про духовные скрепы, значит, про нацистский режим в Киеве. Не услышали мы ничего ни про новую мобилизацию в России, ни про победы так называемой российской армии на фронте. Как вы думаете, почему? Сегодня Путин находится в идеологическом и политическом тупике раз, и, конечно, проигрывает на поле два. Он загнанный волк, я прямо так скажу. Он не имеет выхода, поэтому мечется. В этой ситуации он не мог сформулировать основную задачу, условно так называемой спецоперации, оценить те реальные успехи, в кавычках беру, а фактически проигрыш, колоссальные потери. Это вообще непреложная ситуация. Когда озвучить хотя бы 200 тысяч потерь, это убитыми и тяжело ранеными, подчеркиваю, это колоссально. После Второй мировой войны и СССР, и Россия вместе взятых не имела сколько потерь. Афганистан, Сирия, там другие точки, там Грузии, когда проводили, это в совокупности больше потерь, чем тот весь период после Второй мировой 1945 года. Это провал. Если констатировать вот это все, это Путин не только просчитался, а он полностью подорвал, условно в кавычках, доверие российского народа, который он сам зомбировал на войну, который ее поддерживает агрессивную политику. Это он не мог озвучить никак. И самая главная перспектива войны, чем же завершить ее? Это денацификация, демилитаризация Украины, о которой он говорил, не сработала. Что у украинского народа нет. А что говорить о том, что он проводит агрессию и проводит геноцид, это юридически четко обозначено. Он ударяет по мирному населению, убивает людей цивильных, женщин, детей, беременных. Это конкретно. Это не вообще. Это каждый день кровь с его стороны. По его указанию удары по гражданскому населению, по инфраструктуре проводятся только с согласования Путина. И он основной организатор. Это по всем международным нормам, внутренним нормам законодательства всех стран, включая Россию, является актами террора и актами геноцида, потому что они четко сказали, что они не верят в нацию Украины. Это так конкретно в действии, не в теории. Это все есть. Поэтому против террористов возможно действовать всеми средствами. Все страны имеют любые средства использовать для того, чтобы террористов уничтожить. Поэтому в данный момент он в тупике, он не мог ни о чем говорить дальше. А вот эти общие аспекты, что он говорил о духовности, о постоянии на культуру России, на российский народ, так самое главное, что нет мотивации в том отношении, что якобы угрожали, но он напал и проводит все военные действия, террористические действия на территории нашего государства и уничтожает наш народ, не российский. Поэтому, да, часть еще людей поддаются какому-то там эмоциональному зомбированию, но большинство уже глубоко понимает, что он ведет войну тут, он, соответственно, уничтожает тут людей, и, соответственно, перспективы ему выйти из этой ситуации, кроме поражения, нет. И понимают, что весь мир объединился. Даже мы не говорим только о Западе, который эффективно работает в этом направлении. Но и Турция конкретно говорит о том, что есть что. И Индия, говорит лидер, премьер-министр, и Япония, и уже Бразилия говорит о том, что действительно идет война и захват территории. И даже китайцы, которые проводят сейчас встречи на уровне министра иностранных дел, а дальше и Си Цзиньпин, говорят о том, что действительно идет реальная война. И нужно соблюдать нормы международного права, которые предусматривают территориальную целостность, неизбежность суверенитета. Кто порушил? Не Украина, Россия конкретно. То, что уже подтексты, которые там подыгрывают России в таком геополитическом плане, это отдельная составляющая. Но нас тут интересуют конкретные оценки и действия. Идет агрессия, идет конкретное убийство людей и конкретно квалифицируется как военные преступления, как террор, как геноцид. Поэтому ни одна страна не может отойти от этой формулы. Они могут только каким-то форматом где-то искать формулы мира, как мы говорим.
Также сложно было не обратить внимание на то, что несколько десятков раз переостанавливал свою речь Владимир Путин для того, чтобы откашляться. Вот я общался мы писали интервью с бывшим главой службы внешней разведки Украины Валерием Кондратюком. Его можно посмотреть на YouTube-канале Дмитрий Гордон, в гостях у Гордона. И вот он рассказывал нам о документе, который называется «Белая книга» у службы внешней разведки. И вот там четко декларируется, что у Путина проблемы со здоровьем, и в Кремле, мол, уже де-факто началась передача власти. Видим, что чувствует себя российский лидер действительно явно нехорошо. Как вы считаете, в Кремле это понимают? И действительно ли, возможно, уже думают, если даже без участия самого Путина, о том, кто будет его преемником, или как они будут действовать в случае того, если здоровье президента России сильно покосится? Ну, в первую очередь, нужно реально оценить, потому что у нас и Кондратюк, как вы говорите, и Буданов там уже расскажет, что Путин уже все. Далеко не все. Я знаю и Путина, и окружение. Да, он имеет кучу болезней, включая, возможно, онко. Вот, но они задействуют все ресурсы, чтобы сейчас и оздоровить Путина, продлить его жизнь, поэтому будут держать еще долго, я прямо скажу. Несмотря на то, что кашляет, то, что есть признаки, вот, но, к сожалению, он еще живой, не двойник, как тоже разведчики говорят. Поэтому я не критикую сильно коллег, но скажу, чтобы они немножко ошибаются. Нужно глубже работать. Поэтому в данной ситуации Путин еще есть, он фактор сейчас агрессии, консолидации всех сил агрессивных против Украины, против Запада, его будут держать, если мы так говорим, прямо. Да, действительно, окружение в определенной ситуации видит, что может Путин проиграть. Вот это основной фактор, не просто помереть, а проиграть. Вот. И в данный момент они ищут какие-то модели или через посредников, или напрямую даже с Западом в плане будущих перспектив России. Считаю, что проиграл Путин, конечно, это падение режима, и это суперответственность. Не только Путина, будет ли он жив или нет, а в первую очередь, конечно, всех консолидированных, кто участвовал в терроре, в агрессии, кто именно готовил войну, кто ее проводил, кто ее сопровождал и участвовал в конкретных акциях. Поэтому будут искать альтернативы, как договориться с Западом. Например, Путин уходит, или легитимно они ему предложат уйти, или физически понудят уйти, как там получится. А самое главное, что они будут говорить о том, что мы сохраним режим определенный, переходной. Для чего и почему Запад думает среагировать, а тем более Китай, там, например, там, или Индия, или Турция поддержит такой формат. Потому что распад России, они до сих пор, даже Запад, считают это трагедией в плане того, что могут быть неконтролируемые структуры государственные, которые перехватят ядерный потенциал. И они будут радикального типа, будут конфронтироваться с новыми странами, и готовы применить как последний шанс ядерное оружие. Это глобальная ядерная война, которая уничтожит и Запад, и Россию, и Китай. Поэтому на это будут реагировать. И вот это окружение Путина считает, что они могут сформулировать такую позицию и такой блок после Путина, чтобы снять с себя ответственность, продлить свое существование, наметить какие-то программы, например, там в целом, что они, да, выходят с территории Украины, что они заключают какой-то мир, они соглашаются на компенсацию то, что они натворили в нашем государстве, и на какой-то переходной период, например, для проведения выборов уже на новой основе. Там могут быть участники различные типы, например, там Мишустин, Кириенко, например, Собянин, Навальный, там могут быть другие форматы. То есть это уже будет другая история. Возможно, развал, я не исключаю. Но это при том, когда мы системно, глубинно пойдем в наступательные операции, зайдем на плечах как раз паникующих россиян в Крым, а там паника общая, и начнется общая паника, дезорганизация в России. Поднимутся различные силы с протестами, различные национальные окраины, включая и Кадырова, который переориентируется на независимость Чечни, будет отставить, а там в Чечне начнутся другие процессы, потому что есть очень мощная диаспора, которая готова работать на свержение Кадырова. То есть и по каждому, и по Кавказу, например, там, по Казани там уже давно готовы были формировать самостоятельность, потому что Путин там смещал президента уже, упразднял посады, у них там очень мощные внутренние были противоречия, поэтому есть и такая перспектива, но сейчас она пока еще далекая. Сегодня нужно говорить о реалиях. И первоочередная реалия – это то, что мы должны победить на фронте. Это непреложный факт. Про момент, что мы не строили иллюзии, что Путин, еще раз возвращаясь к нашему вопросу, умрет, это тоже не нужно спешить. Они его будут держать даже полуживого до того часа, пока не настанет или наша победа, или они будут еще пытаться как-то договариваться, чтобы его устранил, вот любым способом, в первую очередь даже политическим способом, я не говорю о физическом, это могут отдельные варианты быть, но эта тема сейчас будет основная. Вот. Но
и Запад понимает, и мы понимаем, не сконцентрировал решающие усилия на поле боя, не надал, я в первую очередь говорю, передовое вооружение, технику, и ракеты дальнобойные, и самолеты поэтапно. Это должны быть сейчас поставлены, например, если мы говорим, да, мы сейчас F-16, F-15 не можем поставить, чтобы подавить режим. Давайте поставляем Су-29. Мы сейчас танки Леопарда через 3-4 месяца, давайте через неделю-две, пока Т-72, которые в Чехословакии, чехи готовятся и передаются Украине. То есть за неделю поставляем одни, за месяц-полтора другие Леопарды, Абрамсы, Челленджеры, и пошли по всем этапам. Вот это основные сейчас стратегические посылы, как нужно действовать, чтобы эта победа была, и Путин, и его режим пал. Это основа будет для будущей победы, для будущего миропорядка, потому что Путин угрожает не только Украине, проводит очень агрессивную политику, и отменяет, приостанавливает договор стратегических ядерных вооружений. Медведев прямо угрожает уже сегодня в отношении застосования ядерного оружия, что реально не будет. Они уже понимают, какой будет контрудар. Я прямо скажу так, со стороны, в первую очередь, США, реальный, а не мнимый. Вот. Но и дается им отдушина. Даже вчера Байден в Польше сказал, обращаясь к россиянам, мы не хотим на вас нападать, мы не имеем агрессивных намерений. Мы готовы, чтобы именно Россия была мирна. Уйдите с территории Украины, и Путин, обращаясь и к россиянам, и будет мир. Никаких других действий со стороны ни НАТО, ни США не будет в плане войны на территории там, России там, и тому подобное. Поэтому альтернативы сегодня Путину нет. Вот, или выход с Украины, создание условий для мира. Этот вариант возможен при Путине или нет? Ну, как крайний вариант возможен. Но тогда нужно ему готовить какую-то мотивацию, чтобы сохранить себя. Это для него выход не только в плане его здоровья, а в плане его перспектив выжить физически. Вот, чтобы или он остался на определенный период, он тоже может мотивировать. Я выхожу, найти, так сказать, акты доброй воли, как он выходит, мотивацию перед россиянами, перед Западом и договариваться о каких-то новых условиях миропорядка. Сказав, что я же готов к формированию стабильного мира. Поэтому, да, мы там проводили какие-то операции, мы сейчас выходим, да, какие-то даже компенсации. То есть этот вариант тоже может быть. Но это при крайних условиях, когда он понимает, что просто выбора у него нет. Я знаю лично, когда вел тяжелые беседы, очень, скажем, сложных ситуациях в отношении Украины и России, вплоть до состояния войны на грани, он воспринимал только критические аргументы для него, для России и, соответственно, варианты выхода, которые позволяли не начать войну. В этой ситуации война. Поэтому тут должны быть и военная составляющая, мощная победа, и, конечно, очень мощная позиция стран, которые объединились в едином порыве поставить Путина на место и его режим, или ее свергнуть. Вот вы вспомнили о Кадырове, он недавно заявил, что хочет составить конкуренцию Пригожину и создать собственную частную военную компанию. Мы вообще видим, что их количество в России увеличивается, но даже если говорить о публичной плоскости. То есть до этого у нас были и ЧВК «Вагнер», и ЧВК «Редут» от Минобороны, теперь о создании своей частной военной компании заявляет «Газпром» и даже Российская Православная Церковь. Так вот еще и Кадыров, значит, хочет составить конкуренцию Пригожину. Такое количество карманных армий на территории одного государства, причем еще которые присутствуют в публичной плоскости, то есть это не нечто подпольное, нелегальное. В контексте там вот грызни за власть, в контексте вашего опыта как разведчика, к чему может привести? Ну, в первую очередь, если мы говорим кратко, это разбалансировать общество и государственные институции. Это мощная составляя на подрыв вот этой же вертикали Путина, которую он создавал 2 десятка лет. Он, да, действительно пытается решить частные задачи сейчас, тактические, я прямо скажу, за счет того, что дает добро формирование этих частных компаний и армий. Это не бесконтрольно, я прямо скажу, но они разрастаются, они приобретают свой статус, и когда Путин ослаблет, они могут играть определенную роль в политическом секторе именно России, в той борьбе. Кто будет их привлекать, с кем они будут работать, с силовиками, например, там, ФСБ, разведкой, спецслужбами другими, например, Минобороны, соответственно, и другими политиками, которые будут в этом ключе. То сгенерируют и политические, военные силы, и военные и компании частные, которые будут действовать бесконтрольно, без каких-либо правил. Вот тот может и побеждать. То есть такая ставка делается. Кадыров сейчас понял, что он под Пригожиным, он его затеняет. Тем более Пригожин попал в НИМИОС в определенной степени,
особенно что приоритет надан Минобороны, Шойгу и Герасимову, начальнику Генштаба. Вот, и поэтому в данной ситуации он пытается немножко дистанцироваться от него и уже формат самостоятельной игры. С одной стороны, легализовать компании частные для того, чтобы якобы они эффективно работают на фронте, а это практически заградотряды или выполняют репрессивные функции, и смотрит на перспективу, что эти же структуры могут быть базовыми, ему контролируемы в случае развала России. Тогда он четко или подключается с какими-то политическими силами, если говорим о масштабах России, но там малоимоверно, потому что Кадырова не уважают ни военные, ни спецслужбы, ни многие политики, но минимум он имеет тогда силовой блок в Чечне, который будет угрожать новой войне. Сил центра не будет, он может говорить о независимости и обеспечить вот этими и свои, так сказать, военными, которые имеют статус официальных сил, и вот эти частные, которые будут лично им преданы, контролируемы и финансируемы. Поэтому различные форматы рассматриваются. Другие частные компании сейчас создаются не только противовес вагнеровцу и Пригожину, это как бы альтернатива, но и как бы поддержка усилий вооруженных сил по агрессии в отношении Украины. Каждая частная компания – это не мобилизация прямая, это набор, это независимое финансирование от госбюджета. Это, как правило, «Газпром» берет на себя финансирование, церковь на себя. Минобороны, например, там Шойгу вот, готовят две частные компании, они уже у него действуют, еще даже в Африке были. Но он через частные структуры финансирует, не через бюджет Минобороны. То есть фактически они наполняют именно как бы контингент военный через эту компанию. Они дезорганизуют всю модель обороны, я прямо скажу. Проведение даже этих агрессивных операций, потому что действуют часто разобщенно, не признают друг друга, не имея юридического статуса. Частные военные компании запрещены законодательством Российской Федерации, являются преступной деятельностью. И это еще больше противоречит именно и формированию государственной политики, и формированию какого-то квазиобразований, тем более военных, с оружием в руках, которые сегодня ведут, например, там, борьбу против Украины, а завтра будут вести против собственных граждан. Поэтому перспектив нет, это дестабилизирующий фактор на перспективу и неэффективный военный формат разрозненного такого типа.